Страх — это вы? Ваше настоящее «я»? Конечно. Я преувеличиваю. Не для всех страх является определяющим все движения в жизни. И, пожалуй, не все хотят быть страхом. Спросите у себя, кто вы? Кто существует в этом мире, говорит, действует в нем, наслаждается и горюет, страдает и радуется? Возможно, вы посмотрите на меня как на дурака, задающего дурацкие вопросы. Но попробуйте задать эти вопросы себе сами. Ответ «я» не принимается. Разверните, что есть «я», и добавьте контрольный выстрел. Где находится это «я»? Где расположены ваши мысли? Откуда они приходят и куда уходят? Почувствуйте то, что вы считаете своим «я». Ведь там, где ваши мысли, там, может быть, находитесь вы сами. Тело. Вот кто вы. Мысли вы обнаруживаете в теле, в границах вашего тела, ваших тел. Все, ощущения вашего тела, чувства, голода, холода и другие ваши эмоции, и даже движение вашего тела – это ваши мысли. Точнее, ваши мысли состоят из всего, что делает, ощущает, желает и от чего наслаждается, также страдает ваше тело. Тело боится лишиться этих событий. И ему даже не важно, плохие они для него или хорошие. Главное, что они есть. Тело надует вас, направив события, которые могут быть губительными, и наоборот уводя от возможности достичь качественно другого состояния, если не увидит в этом своих событий. Событий, подтверждающих его существование. А что тело? Чем оно так напугано? Страх. Страх. Страх.